Маленький гвинтик, 37 плюс работа. Привет, друзья! Тайкан. Мы его снимали 5 лет назад, когда он только вышел. Много было шума по этой машине. Мы сняли много видео, касающегося внешности. Мы очень касались характеристик этого автомобиля. Но прошло 5 лет. Эта машина у нас по той причине, что мы сервис, мы занимаемся электромобилями. И какие нюансы могут возникнуть с этим автомобилем, почему он здесь, что вас может ждать с 5-летним Тайкан. Очень подробно мы об этом поговорим и начнем, конечно, с этой машины уже на подъемнике. Сыпалось. Да что, как раз того, чего надо. Так, что там, цепа? Кстати, то же самое выжимной подшипник. Короче, аккуратненько. Диво дивная коробка передач в электромобиле. Это вообще как в обычных машинах. Вилка, выжимной, сцепление, корзина. Всё. Зачем так усложнять бывает? Да. Мы нашли причину. Короче, вот она сюда зацепляется. Да, это муфта сцепления. Смотри, вот есть положение нейтралка. И есть, когда эта штука зацеплена и работает корзина. И на этой штуке стоит датчик. Вот Где он? это сверху. А вот, короче, вот тут он стоит. Да, вот И на этом датчике есть магнитик, который сигнализирует на датчик, точнее магнитик сигнализирует на датчик, что про положение этой вилки, положение селектора. Но магнитик выпал из корпуса, из этого, который пластиковый, и датчик не видит, что передача включена. Из-за этого машина сходит с ума. То есть, по факту механика срабатывает, но датчик не уверен. Каким образом? То есть вообще рассыпалась вся Да, ножка? вот Или это- только вот эта часть? Нет, она рассыпалась? маленькая была. А, она короткая ножка. коротенькая, вот. Только Коротконожка. рассыпалась вот эта Корпус каркасик, весь, да. да. И магнитик приклеился вообще не туда. Из-за этого, вот из-за этой маленькой детальки, которая стоит, я думаю, долларов 15. Я думаю, что вообще не долларов. Она в центы здесь. Ну да, Процент. вообще, да, ну, по себестоимости он вообще ни хера не стоит. Не работает весь вот этот прекрасный механизм. И нам не уверен, что удастся ее найти. Я прям вот сейчас смотрю. На них какие-то есть партномера, еще что-то, но сейчас будем ехать к Porsche дилеру, и они сейчас на нас будут сборе. смотреть. Они на нас будут сейчас смотреть как На инопланетян, потому что, ну, откуда у тебя это в руках оказалось? И сейчас можно, знаешь, что найти? Сгоревший Porsche с Palisades откуда-то, с Малибу. Оттуда достать эту херню, если она не расплавилась. Это вот ради этого покупать машину не понимаю. Ты про конкретный Porsche говоришь, мимо которого мы проезжали сейчас? Короче, нам нужен или донор, или запчасть. И сейчас надо решить. Надо сейчас на дилер съездить. Знаешь, в чем самая плохая ситуация с этой запчастью? С тем, что когда или если у тебя что-то с ней случится, тебе надо по новой пережить вот это вот все. Поэтому нам надо попробовать это все сделать с первого раза качественно. Потому Так что... а где же качественно, если Porsche рассыпается деталь? Не исключено, что если та деталь, которую мы сюда поставим, сделанная самостоятельно, она будет немножко лучше. Никто это не будет ремонтировать. Ни в Америке, ни в Европе, нигде. Никто не будет, блядь, это скрывать. Никому это не надо. Никто сюда даже не полезет. Все, грязная замена драйв-юнита 37 плюс работа. Да. Из-за маленький гвинтик. Маленький гвинтик. Вот и Porsche. They don't sell it as one assembly with the differential. Everything's going to be separate, but you can't get parts like this as a serviceable item. You'd have to replace the entire unit. Item, it's 8200, as you said. It's without Yes, taxes. and that's just for the rear differential. This one is the electric drive motor. That one is $16,521.82 for. Ситуация не такая плохая, да? Есть ли хорошая новость? Мы можем заказать половинку драйв-юнита. Навернулся какой-то двигатель, и часть этого двигателя они вам продадут. И нам они дали цену 11 616, но говорят, если вы бодишоп, мы вам еще дадим скидку. Сколько должен стоить дифференциал на машину, которая больше сотки стоит? Ну, в целом.
Так и должен. Так и должен, но он не должен разваливаться, потому что просто магнит отлетел. Такая простая задача коробку разбирать. Да. Окей, хорошо, давай тогда я... Да, посмотри сканы, пожалуйста. Они достаточно тебе... Хорошо, сейчас я гляну, напишу. Спасибо большое, Паш. Давай. Да, давай. Бочка, привет. Привет, привет. Я тебя уже догоняю почти, или ты меня по седой бороде? Короче, Это прототип. произошел скан, правильно? Мы отсканировали эту деталь. Детали вот этой. Да. Мы сканировали эту деталь, есть видео, и по скану мы дорастили вот эту стенку, Мгм. усилили ее и получили вот такой прототип. То есть вот та же деталь, только тут видим, что эта стеночка немножко толще, так как она понесла основную нагрузку. А здесь, в принципе, Прототип мы осталось распечатали вот там вот на нашем 3D принтере. из обычного пластика. Потом заказали специальный нейлон с углеволокном и уже распечатали деталь. Вот эту деталь. Вот эту деталь. Стенки здесь потолще, прям намного толще, чем вот оригинал. Вот правильная копия. Сейчас мы их будем ставить на место. Оригинал, прототип и готовое решение. 3D, как мы видим, как это печаталось, как это выглядит. Porsche подходит к концу, но продолжает кусаться. 3 литра масла, $183. 3 литра масла. 183, 3 вот таких маленьких канистрочек. Сколько одна стоит? 60 с копейкой. Ну, трансфер-кейс на BMW оригинально стоит $150 у дилера. Такая вот маленькая? И там такая То есть маленькая. BMW Там еще идет- больше и гомик, так мы еще зря По-моему, это еще выпендриваемся. шара. Это шар. Ладно, все. На шару купили масло. Все, сейчас первая, вторая, полетели. Нет, есть один ключ, надо спецключ. Вот эти два болта затянуть. Капец. Спецключ нужен. Да, вот эти вот два болта, вот мучаемся их, он закручивал, вот пытаемся этот сделали, но она медленно идет. Понял. Потому что если мы эту поставим, доступа вообще не будет. Вообще это делается, батарею надо Ну, снимать. если бы это была BMW, Да. даже так бы не получилось выйти из ситуации. Согласен. А что мы пытаемся Это сделать? Мы пытаемся адаптировать коробку. Что? Континю. Так коробка же с этой машины. Так, адапт гетбокс. Да, пока она разобралась, не собралась. Поэтому надо... Разобралась, собралась, теперь надо объяснить машине, что все хорошо, правильно? Так, что нам надо сделать? Нам надо поставить на паркинг. Не счет Position reverse. Давай reverse. Подожди. Реверс? Да. Так, и тормоз держи. Окей. Окей, старт. Все, старт. Ага. Да, что-то здесь клацает. Перещелкнула все 9 передач. Error. Position, Air position error. Что какие-то звуки она издает постоянно. То шипит, то хрипит, то клацает вообще капец. Колесо ходит ходуном. Теперь адаптировать батарейку. Что там крутится? Что это клепает? Ничего здесь не крутится. Ничего не крутится. Так, машина вроде бы готова. Но проблема в том, что после Теслы очень сложно определить, она разгоняется так, как надо, или не разгоняется вообще. Или это норма, или что с ней делать. Чинить дальше. И что ты говоришь, непонятно, Она не переключилась. не переключилась на другую передачу? Хера себе, да нет, ты шо? Не. Это не работает. Мне кажется, здесь реально дорогие нету жопа. 57 тысяч миль прошла все машина. Он звучит как Тесла 13 года с пробегом миль 300 тысяч. В общем, в режиме спорт коробка работает
вроде как лучше всего, меньше всего у нее переключений. И я думаю, что на этом и надо зафиксироваться. Конкретно для этого двигателя, потому что двигатель уже собирается он на свалку куда-то, судя по звукам. По ходовой и остальной части, я так понимаю, что за машиной вообще никто не смотрел и убивал ее по максимуму. Ну, в принципе, ничего не дребезжит, едет он. Итак, что еще важно знать об этом автомобиле, кроме того, что Volkswagen заботливо вставил маленький аналог DSG в этот прекрасный спортивный электрический кузов. Прежде всего, и вы писали комментарии в одном из прошлых видео, там где я рассказывал о ценопаде от компании Tesla, мы упоминали Porsche, который тоже подешевел из-за того, что Tesla сбрасывала цены. Посмотрите это видео, ссылка здесь будет. Это единственный Porsche, пожалуй, который вы можете купить, 5-летний, со стоимостью ниже, чем 50 или 60 тысяч долларов. То есть таких свежих Porsche по такой цене в принципе нет вообще. То есть стоимость, потеря стоимости этого автомобиля от первоначальной цены около 60%. Такого тоже практически не случалось. И, на мой взгляд, виной этому только Tesla и то, что Tesla дропнула цены на свои автомобили и потянула за собой весь электромобильный рынок без исключения. Конкретно эта машина в недвижимом состоянии, а в недвижимом состоянии она попала к нам, может стоить около 30 тысяч долларов. И здесь надо понять, насколько вы сильны в своей уверенности, что вы сможете эту машину превратить в движимую, потому что разборок Porsche Taycan не так уж много, они достаточно дорого стоят на аукционах, и их в принципе мало. Поэтому если машина приехала на двигатель и батарею, и если вы хотите ее купить, то Porsche вам будет стараться продать все в сборе. И одно, и другое. Значит, двигатель, здесь несложно запутаться в цифрах, двигатель в сборе на эту машину вместе с коробкой передач, хотя они не называют это коробкой передач, они говорят, что это сложный редуктор, вам обойдется около 25 без налогов, без доставки, и батарея около 25 без налогов и доставки. Если вы хотите обновить двигатель и батарейку в этой машине, поставить новые, заплатите ровно стоимость этого автомобиля по рынку. И итого у вас получится практически новый Porsche с ценой 100 тысяч долларов. Какие еще проблемы случались у этой машины в процессе эксплуатации? Какие были замечены? Большая часть проблем, я вам скажу сразу, это были детские проблемы, связанные с тем, что это новая модель для компании Porsche. Значит, проблемы высоковольтной батареи. Случалось так, что на пробеге 30-50 тысяч миль, то есть до 100 тысяч километров, машина останавливалась по причине того, что батарея кончалась. Что происходило? Батарея это с охлаждением, естественно. Это достаточно быстрая машина, батарея нагревается, и ее надо охлаждать. И вот эта охлаждайка, она где-то там прорывалась, что-то происходило, какая-то разгерметизация каналов, она затапливала один из сегментов или несколько, и батарея выходила из строя. Чаще всего такие штуки происходили еще по гарантии, и батарея менялась по гарантии. Что еще выходило из строя? Чаще всего по гарантии. Тепловой насос. Тепловой насос в этом автомобиле сделан достаточно грамотно. И сделан он для того, чтобы экономить электричество. Он сделан по такому же принципу, как в Model 3 и в Model Y. Он появился, в Model Y появился сначала, а в Model 3 появился примерно с 18-19 годов. И до сих пор он эксплуатируется. Значит, какая цель установки теплового насоса? Сделать так, чтобы машина экономила заряд, то есть давала вам возможность проезжать больше в холодную пору года, либо в очень горячую пору года. Значит, у этого теплового насоса была небольшая проблема. Это глючный клапан, и из-за этого машина очень сильно теряла в запасе хода. То есть она жрала километры, жрала электроэнергию прям десятками километров лишних отбрасывала, и люди не могли понять, почему они проезжают намного меньше. Причина в высокоэффективном тепловом насосе, который был установлен в Porsche, просто с маленьким изъяном. Он ничего не делал эффективнее, кроме ваших частых заездов на сервис. Это тоже поменяли, нашли, потом поменяли, была отзывная кампания.
и так далее. Еще одна отзывная кампания была из-за того, что Porsche посчитали, что есть маленькая вероятность того, что вы можете сгореть в этой машине заживо. Им это не понравилось, была еще отзывная кампания, и они что-то перепрошивали в блоках батареи, потому что я вам напоминаю, несмотря на то, что машина это современная, выглядит шикарно, едет достаточно качественно, все равно это не смарт-кар. То есть обновления, которые приходят на этот автомобиль, они приходят в основном на мультимедиа-систему. Поэтому если вы хотите что-то прошить, связанное с драйв-юнитом, либо батареей, либо какими-то другими узлами, вам надо посещать сервисный центр. Еще ломались чарджеры в этих автомобилях, то есть периодически машина отказывалась заряжаться. И это тоже чаще всего был еще гарантийный ремонт. Поэтому будем надеяться, что в том Тайкане, в который вы будете покупать, ничего из этого не будет. А что может быть? Что может вам попасться? Система рекуперации, которая в этом автомобиле есть, она работает специфическим образом. Она работает так же, как на классических автомобилях. То есть вы нажимаете тормоз, и тормоз, если вы нажимаете легонько, включает рекуперацию. Если вы прожимаете сильнее, начинает работать тормозная система классическая. Колодки трутся об тормозной диск, и вы останавливаетесь. Значит, это было сделано для того, чтобы владельцы 911 Porsche не чувствовали себя дискомфортно, когда пересаживаются на этот прекрасный автомобиль, чтобы была как бы какая-то преемственность чувствовалась. Я не знаю никаких владельцев 911 Porsche, как они себя чувствуют, но что мы знаем точно за эти 5 лет, что стоимость эксплуатации этого автомобиля немножко дороже, чем стоимость эксплуатации Porsche Panamera Hybrid. По той причине, что если вы нажимаете тормоз как надо, то есть пользуетесь как 911 Porsche и останавливаетесь на каждом перекрестке, как вкопанный не плавно, а резко, вы будете стирать колодки. А колодки стоят 1500. Комплект колодок стоит на этот автомобиль. Если вы будете тормозить легонько, то Porsche не рассчитывает на это тоже. И тормозные диски, и все механизмы будут ржаветь и выходить из строя из-за того, что не эксплуатируется. Поэтому каким-то образом вам надо будет найти этот странный баланс, при котором эта машина не будет убивать тормозные колодки или тормозные диски, или не будет жрать с вас деньги. Где вы не сможете найти баланс? Это в ходовой. Ходовая, особенно передняя, и, кстати, разницы нет. Это заднеприводная машина, полноприводная машина, 2 двигателя в ней или 1. В любом случае ходовая передняя уходит. Что разрушается? Разрушаются сайлентблоки. Дальше эти сайлентблоки делают, что рычаг гуляет. Так как подвеска достаточно качественная, многорычажная, вы этого практически не слышите. Но со временем вы приезжаете и на замену шин, и на замену рычагов. На этой машине, конкретно эта машина нас удивила, когда мы делали развал. У нее все 4 шины разных производителей. То есть ходовая пришла в негодность, и следующий владелец, не такой, скорее всего, зажиточный, как первый владелец этой машины, он уже менял или тратил на эту машину деньги по мере необходимости, и если вытерлась одна шина, он поменял ее, потом другую, потом третью. Вы столкнетесь с такими автомобилями, которые, да, используются именно так, и вторые и третьи владельцы Porsche уже добивают эти автомобили именно таким способом. Поэтому будьте аккуратны, надо стараться покупать все-таки такие машины еще из первых рук у тех людей, которые могли себе позволить обслуживать эту машину правильно. Это очень важно, потому что это премиум, на это надо тратить время и деньги. И эта машина как бы была сделана, придумана, разработана и рассчитана компанией Volkswagen, или хотите называйте эту компанию Porsche, так, что вы на всякий случай не смогли сэкономить. Мы в Porsche пришли, он говорит: ребята, там нет коробки передач. А вот здесь вот в программке, Porsche программке, вот Porsche, вот программка, написано Gearbox. По итогу, что мы имеем конкретно с этой машиной? Ну, значит, ездит она уже так, как надо. Мы еще раз все перепрошили, мы воспользовались специальными программками Porsche для того, чтобы все оптимизировать.
коробка поклацала, батарея зарядилась полностью, ушла ошибка по батарее, которая была изначально из-за того, что машина долгое время находилась в разряженном состоянии. Все вроде бы на сегодняшний день, на сейчас, все работает так, как надо, машиной можно пользоваться, никаких дополнительных клацываний, подергиваний, ничего нету. Но агрегат задний, вот этот вот один, единственный в этой машине агрегат, он, конечно, уже, честно говоря, в своей жизни натрудился достаточно много. И достаточно много гонщиков повидал, по всей видимости, потому что гудит он не так, как должен гудеть, звуки он издает вообще не те, которые должны быть. Скорее всего, подшипники износились. И вот этот кронштейн в этом автомобиле, он закончился по причине того, что все остальное в этом двигателе уже достаточно сильно разбалансировано. И что-то должно было навернуться, и навернулся конкретно вот этот вот пластиковый кронштейн датчика, потому что это оказалось слабым звеном. Какое будет будущее у этой машины? Скорее всего, навернется еще что-то в этом же двигателе, потому что не должно быть такого, что двигатель один в такой мощной машине, от которой все ждут какого-то перформанса, все ждут какого-то супер разгона. А она не рассчитана ни на какой супер разгон. Это базовая версия Taycan. И она рассчитана на качественную плавную езду и достаточно хорошую управляемость на больших скоростях на хайвее. Но она не рассчитана на то, что вы будете с места постоянно топтать. Но так как люди, которые отдали за этот автомобиль около 140 тысяч долларов в самом начале, когда его покупали новым, ожидали от Porsche динамики, естественно, они давили все соки. Как этот агрегат справляется с течением времени, мы поняли. Никак. Потому что уже с 2017 года, допустим, Model S не выпускается с одним двигателем. Ее можно купить только с 2 или 3 двигателями уже с 2020 года. И эта машина вышла в 2020 году, тогда, когда Model S уже не выпускалась однодвигательной. И в 2020 году они выпустили однодвигательную машину. То есть они либо не учились на ошибках Теслы, что если у вас тяжелый автомобиль и мощный автомобиль, то не очень хорошая идея всю эту мощность спускать всего на 2 полуоси и всего на один двигатель, причем на такой сложный двигатель, куда еще встроен зачаток коробки передач. Либо это изначально был такой план, при котором вы должны не отъезжать далеко от сервиса, здесь уже выводы делаете сами. Та же самая история и с количеством запчастей по передней части. Porsche, и они не скрывают, у них была Model S, которую они разбирали, они занимались реверс-инжинирингом, они смотрели внимательно на тот автомобиль, и морда у этого автомобиля вообще не такая, какая должна быть, я имею в виду по запчастям в середине. Морда выглядит отлично, но в середине это ровно плюс-минус Model S 14-15, она и от 13 года не сильно отличается. Огромное количество лишних брекетов, каких-то поддерживающих элементов. И главное, огромный минус — это 2 больших радиатора по бокам. Так, а вот другой Taycan, который получил по морде. В принципе, удар незначительный. У него крыло, передний бампер. Но гляньте, какая куча запчастей. Целое ведро запчастей рассыпалось сюда. И вот у нас даже мнения разные по этому поводу. Мне почему-то кажется, что Porsche со своей столетней историей могли бы спроектировать так, чтобы запчастей было намного меньше. Но получается, что и подкрылком, и радиатором, и кронштейнами, и вообще всеми решениями это один в один Model S 12, 13, 14, 15, вот где-то там, вот 16-17 год. И где-то там это и остановилось. Удар был в левую сторону, но бампер потянул и правую сторону, и бампером была сломана вот эта часть. И получается 2 радиатора под замену, вентилятор, все это вместе, сэндвичем. Сейчас очень любят часто хаять итальянские спорткары. Да, Феррари кто-то разобрал. Посмотрите, пожалуйста, как уровень культуры сборки кузова на Porsche. Вот этот автомобиль не ремонтировался.
То есть мы себе такие вещи не позволяем на Тесле, которая стоит 3 копейки, делать после ремонта. То есть мы стараемся это сделать более аккуратненько, специальным распылять герметик. Как специальным. называется это творчество? Это срало, мазало, лепило. Точно. Этот автомобиль сейчас поднять дешевле, наверное, Боинг после простоя. Да, во-первых, 15-летнего. запчасти стоят до хрена, Все. потому что их не достать. Ремень стрельнутый. Все подушки стрельнуты. Хочется похвалить, что молодцы. Вот эти все провода упаковали, сплели косичками и все-таки оставили здесь место для переднего багажника. И то, единственная причина этому, то, что это традиции Porsche. У Porsche всегда были передние багажники в 911-х, в боксере, там еще в чем-то, в кайманах. И поэтому это больше дань традиции здесь, чем какое-то повторение за Tesla и так далее. Двоякая история. Либо не могли сделать как надо, либо не хотели сделать так, как надо. Много маркетинга, но я от Porsche ожидаю каких-то инженерных классных решений, таких, как они когда-то извернулись и сделали с 911. Двигатель за задней осью, но каким-то образом машина управляется обалденно. Я это чувствовал на треке, когда ехал на Кибер 3 за Porsche 911, и он просто уезжает от меня в повороте. На прямой я еще и как-то догоняю, но в повороте он от меня уезжает, нарушая законы физики с вот этим вот огромным тяжелым двигателем за задней осью. Кроме классного дизайна, на который я оборачиваюсь до сих пор, особенно если вижу эту машину в кузове универсал, и без вот этих черных арок. Есть кузов, от которого я просто в восторге. Я всегда, когда его вижу, выпадаю из окна своей Tesla, потому что просто не могу его пропустить мимо. Мне он очень нравится, и я жду от Porsche классных инженерных решений. Стоит ли вам покупать эту машину? Считайте, думайте. В любом случае, это эмоциональная покупка, а за эмоции надо платить. А за подписку на этот канал платить не надо. Поэтому подписывайтесь, будем видеться и рассказывать вам больше о разных электромобилях и о том, что происходит у нас в наших сервисах. Увидимся, пока.